Я встал, прицелился. Да? То есть я обычно как говорю, представляете, что у вас это кувалда, а это гвоздь, который вам нужно по шляпку заколотить. То есть, соответственно, вы не вот так вот тюкаете, а прямыми руками, как кувалдой. Раз, расколовывается. Лопается. Вот ее можно брать. Вот то, что руками отрывается, то можно брать. Значит, если зима, мы расчищаем до земли. В марте в Хибинах приходится копать от 1,5 до 2 метров. Берем дрова, берем нож. Я могу принести. То есть, видите, я вот ножом строгаю вот такие лучинки. Много таких вот лучинок. Можно, например, лучинки сразу все не откалывать. Да, получается вот такая вот перышки такие. Вы их откалываете, у вас вот получается вот такие вот перышки. Я буду говорить. Сложили бересту. Дальше на бересту вкладываем нашу растопку. Так, даем спички. Спички вот в такой коробочке, чтобы они не мялись. Еще спички. Спичку мы берем, да, 2 руками. Это можно прижимать, но лучше не рекомендую, потому что если не успеете убрать, можно взяли и от себя зажгли. Спичка должна прогореть на треть. После этого ее с подветренной стороны подносим в костер внутрь. Загорелась береста еще с другой стороны, можно с третьей стороны. Вот, береста загорается очень быстро. Она очень быстро и прогорает. Соответственно, когда у вас начало гореть, вы начинаете подкладывать растопку. Видите, мелкие веточки, да, так как они середины дерева, они у нас очень сухие, они очень быстро занялись. Потом, видите, я подкладываю такое полено, но вроде толстый, но в то же время у него есть эта бахрома, которая тоже быстро схватится. Сколько спичек мы потратили на разведение костра? У вас сейчас есть возможность потренироваться.